Всем ассаламу алейкум, это мини-поездка в мое село. Едем уже как 1 час. Фотографирую город. Едем как уже 2 часа. Доехали до нашего любимого места. Вот какая красота. Едем дальше в горы. Осталось немного до нашего маршрута. Ну вот мы и в селе. Доехали мы в 12 часов. Это была мини-поездка в мое село. Всем ассаламу алейкум.